Я свинка Пета. Этот город боится меня. Я видел его истинное лицо. Улицы — продолжение сточных канав, а канавы заполнены кровью. И когда стоки будут окончательно забиты, вся эта мразь начнет тонуть. Когда скопившаяся грязь похоти и убийств вспенится им до пояса, все шлюхи и политиканы посмотрят наверх и возопят. Спаси нас! А я прошепчу. Нет. Теперь весь мир стоит на краю. Все эти либералы, интеллектуалы, сладкоголосые болтуны. Подо мной этот ужасный город. Он вопит, как скотобойня, полная умственно отсталых детей. А ночь воняет блудом и нечистой совестью. Да ладно, хуй с ним. Пошло все в пизду, сколько можно, блин. Без очков папа-свин не может читать газету. Что за... Я ничего не вижу. Кто-то за***л мои очки. Когда ты в последний раз надевал их, папа-свин? Я всегда ношу свои очки в кармане. Но сейчас их там нет. Ура, тебя костер такой замутим, всем пизди! Охуел ты что ли, мохнатая мразь? Мы сейчас... А ну ёбло, подзатыкали все в натуре! Пеппа и Джордж ищут папины очки. Поищем наверху в папиной маминой спальне. Джордж, осторожно, не опрокинь ничего. Это совсем не смешно. Пойдем искать ванну. Очков нет в унитазе. Твою мать. Что делать-то, а? Мы слишком грешны, чтобы умирать. Пиздец. Точно. Пеппа и Джордж нигде не могут найти папины очки. Заебался я уже. Ну вот, что же нам делать? Боюсь, мне надо научиться обходиться без них. Если ходить медленно, ничего не перевернешь. Браный мохнатый какашка! Глупенький. Еще теплая.